Потужний вибух, що пролунав на складі боєприпасів Балаклії, змусив чималу кількість людей полишити свої домівки та екстрено шукати прихисту в більш безпечних населених пунктах. Зміївщина також активно взялася допомагати мешканцям сусіднього району. Голова Зміївської райдержадміністрації Віталій Кошеленко відзначає ту згуртованість та оперативність, з якою підійшли органи місцевого самоврядування, керівники організацій та установ до вирішення питання екстреного розселення жителів Балакліщини. 23 марта в 3.30 утра мне сообщили о том, что на военных складах Балаклеевского района происходит пожар. Получив вводные и понимая всю сложность ситуации от первого замгубернатора Бекера Мальковича, зама Шахненко Евгения Демяновича, мы провели оперативное совещание с целью оказания помощи соседнему району. Имея определенный опыт, мы знаем ситуацию, которая была в Авдеевке несколько месяцев назад, на утро мы понимали, какое количество спецтехники мы можем обеспечить соседнему району, сколько можем подвести питьевой и технической воды, какое количество людей мы можем принять, обеспечить их продуктами питания, медицинской помощью. На 8 утра мы уже были готовы принять 350 человек, и за вот эту информацию, которую я дал, стоит очень большой объем работы. Я хочу поблагодарить всех, кто участвовал в организационных мероприятиях. Вот это и волонтеры, и фермера нашего района. И для примера скажу так, что санатуризанки, которые не работают, люди вышли на работу за короткий период времени, за несколько часов. Им надо было подготовить помещение, надо было запустить тепло, организовать надо было доставку и, и принять эти продукты, значит, приготовить их. И был проделан огромный огромный объем работы. И может быть, конечно, не все. Произошло так гладко, были, конечно, широковатости, но все было проделано за короткий период работы. И главы Совета молодцы, хочу поблагодарить те, которые граничат с Балаклеевским районом, и поселок Слобожанский, и села Лиман, города Змеева. Особо хотелось бы выделить мне Будка Александра Владимировича, это глава Лиманского Совета. Он здесь поступил даже больше не как глава Совета, а как просто гражданин. Да? Очень молодец, еще в 12 ночи он сегодня расселял людей на территории других Советов. Всем спасибо. В общем-то, скажу так, ситуация у нас на сегодняшний момент спокойная, нормальная. У нас находится 178 человек, 28 детей, и 3 инвалида есть. Более того, мы еще организовали перевозку людей. 101 детей. Это с одного района Балаклевского, в Харьковский район, это с одного интерната, в другой интернат. В целом, обстановка спокойная в районе, никаких волнений, никакой паники нет. Да и хочется верить той информации, которая поступает из Балаклеевского района. Периодичность взрывов прилично поутихла. Я думаю, что в скором времени приступят или уже приступили минеры к работе. И потом уже строители будут заниматься восстановлением города и района. Виконуючи обов'язки директора лікувально-оздоровчого пансіонату Біле озеро з Мівської теснелі житкова розповіла нашому телеканалу, як в закладі організували перебування переселенців з Балаклії. К нам на Біле озеро заїхали люди з міста Балаклея Ночі в кількості 40 чоловік. Ми всіх розмістили здесь тепло, уют Предоставили їм номера люкс і прості. Все необходимое есть. У нас отапливается котельная, есть вода, душ. Все для хорошего пребывания у них имеется. Решта ж осіб була розміщена в санаторії Ялинка. Даний заклад вже вміє працювати в екстрених ситуаціях. Саме тут свого часу оселилася чимала кількість переселенців із зони проведення АТО. Тому зараз керівництво санаторію разом із органами місцевого самоврядування та керівництвом району змогли оперативно надати людям всю необхідну допомогу. Вчора нам утром було сапшено атом, а що в Балаклії перезашлі такі дуже серйозні події, на складе боеприпасов. С самого раннего утра администрация района уточнила возможности санатория и что мы можем сделать в первые сутки. Буквально это уже с утра были приглашены все наши сотрудники. И это младший персонал, технический персонал, работники столовой это были подготовлены а, а, три спальных корпуса. И а, уже к обеду а, были подвезены а, первая партия 30 человек. Потом в течение это до двух часов до обед, который был организованным, уже было больше 60. К вечеру к вечеру было около 100. В ночью еще подвезли больше 20 человек. Все они размещены в, спальне, в, спальне, в спальном корпусе. Обеспечены, кроме завтрака и обеда, который был вчера, сегодня они позавтракали люди довольны, это довольны отношением сотрудников. Но мы со своей стороны очень благодарны, благодарны администрации, администрации района, которая оказала очень большую существенную помощь это не только в информации всех заинтересованных лиц нашего района, очень большую помощь оказывали нам головы э, Лимана э, и Слобожанска, да, это, и Гинеев, Гинеевки. Э, большинство фермеров э, приняли активное участие, обе, привезли э, овощи. Большую помощь оказали волонтеры нашего, это и Лимана, и Гинеевки. Мы, э, конь, мы э, с, на сегодняшний день э, проводим дальнейшие работы по э, приему и обеспечению обеспечению Всіх нуждаючихся в той необхідній допомозі, которая которой они сьогодні нуждаються. Самі ж мешканці сусіднього району нині потроху приходять у себе після пережитого шоку. На новому місці їм набагато спокійніше. Люди відчувають, що про них піклуються. Тому вони з вдячністю говорять про зміївський край, який допоміг йому таку скрутну хвилину. Вони нас як рідних прийняли. Нам нас дуже велика біда, нам дуже важко. Перенестися це горе це дуже великий удар на сім'ї, на дітей, на внуків. Ми з цим змирилися, думаємо, що все буде добре в Україні, дай Бог. А цим людям, цим ось всім персоналу цьому ми дуже багато дякуємо, дуже доброю душою, з добрим серцем, з розумінням, як до рідних, як в свою сім'ю прийняли». И тепло, и добро, и покормили, и спать, все хорошо. В санатории тут хорошо кормят нас, при... нас приютили, нас заселили в хорошую комнату. Мы не жалуемся, тут э, ну, все хорошо и можно, если кто-то приехал, с детьми можно погулять на площадке и тут э, все бесплатно. Даже если б не этот санаторий, то мы не знали, куда нам ехать. Двое детей, внуки, в общем, все сорвались. Ночью, посреди ночи и бежать подальше от взрывов. Хотим выразить большую признательность руководству Змеевского района за то, что мы нежданно-негаданно свалились на голову людям. И они нас приютили, обогрели, накормили и вообще отнеслись к нам по-человечески. Большое вам, люди, спасибо. Наразі ситуація на складі з боєприпасами лишається досить таки складною ще чимало часу піде на ліквідацію наслідків лиха. Керівництво Зміївського району зазначило, що й надалі продовжить допомагати жителям сусідньої Балакліщини.